Вот, наконец-то закончилась моя работа в комнате. Будем скоро делать запись на прием господ алкобратьев. На все ушло неделя. Осталось вообще, вон там пенку кое-где подрежу. Потолочек сегодня добил. Последний. Красотень. Здесь типа дрова будем прятать. Все работает. Осталось накопить и поменять вот эти дрова на что-нибудь посимпатичнее. Блин, совсем уже развалилось, блин. Ну, как-то вот так. Денег ушло примерно 4000 рублей максимум. Так что не сидите дома и не старайтесь гараж захламить. Делайте везде красиво, дабы радоваться нам потом на пенсии. Ну, всем пока. Спрашивайте.